Петрушка поет из-за леса, леса темного. Солнышко встает, если солнышком вставать, реже будешь горевать. Если солнышком вставать, реже будешь горевать. Где эта негодная девчонка? Ешьте, батюшка, ешьте, матушка, ешьте на здоровье, сестрицы дорогие. И никакие они тебе не сестрицы. Мы тебя приютили, кров дали. Поим, кормим, одеваем. Неблагодарная. Красива и стройна, да чего же я пригожа и умна. Да и я как будто тоже не глупа и не страшна. Путина. Красотулечки, вы кралечки мои, ах вы бублечки, бараночки. На красу на вашу глянут, просто слепнут женихи. На красу на нашу глянут, просто слепнут женихи. Да чего я работящий добра? Ну, а я еще добрее, чем сестра. Ох, кому-то до зарезу я нужна. Ах, тому прибалит счастье, кому стану я жена. Ой, темно. Красотулечки,
Вы королечки мои, ох вы бублечки, ох бараночки. На красу на вашу гляну, просто слепнут женихи. На красу на нашу гляну, просто слепнут женихи. Пойдешь буренку пасти, без дела не сиди. Пряжина придешь, полотна наткешь. Да чтобы дочкам моим на платье хватило. Понятно? Понятно. Что ж уж непонятно. Только как же я успею столько сделать? Видно ли? А уж это не наше дело. Раз матушка говорит, значит знает. Не кручинься, девица красная, легко горю твоему помочь. Ой, буренушка, да как же, ты ли? Я, Хаврошечка, я. Не трать времени даром. Возьми мой рожок, да брось на траву. Все будет сработано. Вот чудо-то! Спасибо тебе, буренушка! Спасибо тебе, родная! Ой, неспроста это! Где же это видно? За один день столько сделать! Видно, ей помогает кто-то. Небось, весь день на земле провалялась. Что вы, матушка? Не перечь. Завтра пряжину придешь, полотна наткешь и три платья сошьешь. А не сделаешь, пеняй на себя. Дочь моя пригожая, да глядись, кто Хаврошке помогает. Не волнуйся, матушка, все сделаю, все высмотрю, все разузнаю. Пришла помогать. А что же мне помогать? Ой, да я и сама управлюсь. Ты лучше лягай в тенечке поспи. И то правда. Сосну-ка я часов, а то что-то совсем распеклась. Ты только матушке не говори. Спи. Спи. Не бойся. Совсем опленилась. Всего ты и сделала за день, что три платья сшила.
Завтра еще 3 платья сошьем. Да узоры по ним диковинные вышьешь. А узоры, чтоб все разные были. И красивые. Не сделаешь, как велено, прогоню из дома. Все ли поняла, что я тебе сказала? Все, матушка, уж я-то не засну. Придется самой идти. Полотна наткешь, 3 платья сошьешь. Да не такие страшные, как эти, а такие, чтобы принцессам подстать были. По подолам пусть реки текут, на рукавах птицы щебечут. А не справишься, уходи на все 4 стороны. Режь старый буренку. Режь, я говорю, а не то. Буренушка, матушка. Не плачь, Хаврошечка, не горюй. Послушай лучше, что я тебе скажу. Косточки мои собери, землю закопай. А там увидишь. Не плачь, краснодевица. Буренушка, милая, бедная моя корушка. Thank you.
Угостите меня яблочком, красной девице. Что ж угощать? Яблоки низко висят. Только руку протянуть. И правда. Прощай, буренушка, яблонька.